волненье душ и невское волненье. И запах загнивающей травы, и облаков, и леса гонений. И странная вечерняя тоска, живущая и замкнута, и нема, и ровное дыхание стиха, нежданно посетивший поэму. В осенние недели в октябре мне радостно их чувствовать и слышать, и снова расставаться на заре, когда светлеет облако над крышей, и посредине грязного двора блестит вода, пролившаяся за ночь. Люблю тебя, рассветная пора, и облаков стремительная рваность над непокрытой влажной головой, и молчаливость окон над Невой, где вся вода вдоль набережных мчится, и вновь не происходит ничего, и далеко, мне кажется, вершится мой страшный суд, суд сердца моего.